пространство. Каждый из вас должен осознать, вот оно есть неизменно. Что бы тут ни было, оно неизменно есть. Мы сейчас, смотрите, смотрим, что первичней. Каждый из вас должен поразмышлять, что первичней, пространство или, допустим, звук. Начнем со звука. Вы все написали, что пространство. Действительно, так и есть. Тишина. Вот пространство есть. Звук. Он возникает в пространстве, длит себя и растворяется. Пространство есть до, есть во время, есть после. Все это видят?